Сегодня вы присутствовали на презентации Союза участников АТО на открытие. И я думаю, что все вместе мы наконец-то сможем обеспечить обычный быт бойцов, которые по приезду домой его не чувствуют, не чувствуют поддержки, не чувствуют ничего абсолютно. И мы все вместе с вами, я думаю наконец-то уже как бы сможем достойно, достойно принимать бойцов у себя дома, которые защищали нашу родину на передовой, которые воевали, которые приехали с ранениями, которые приехали с инвалидностями, которые смогут без очереди на самом деле прийти и получить удостоверение участника боевых действий статус, которые смогут без очереди прийти и пройти медицинское обслуживание. То есть я считаю, это наш долг, наш долг всех, которые оказались под их защитой, потому что если бы не они, я думаю, не было бы сейчас мирного Киева нашей головой мы не разделяем абсолютно если это или милиционер или из э, сбройных сил украины либо Нацгвардии, даже если это депутат который воюет или воевал или там министр мы всегда рады его видеть в нашем союзе Ну, естественно тот человек который прошел а то прошел войну разницы нет какие у него регалики какие статусы дело в том что он там воевал он отдал свой долг родине